Это трасса Кривой Рог Днепропетровск. Ну и также она из Днепропетровска ведет на Кировоград. Ну и на Николаев тоже можно проехать. Блин, ну она никогда хорошая не была. Но сейчас это вообще просто жесть. Где местные ездят, а я-то, блин, дурачок, еду по дороге, а надо степом, как у нас скажут, степом. Я тоже туда хочу. Я манал такие дороги. О, все, космич, несется именно. Я слышал, вот подобная проселочная дорога есть в сторону Николаева, там до Казанки, как минимум. Но что вот появилась такая же дорога еще и в сторону Днепропетровска, это, конечно, высшее достижение наших местных органов власти. Да, по этой дороге хоть можно 70-80 ехать А по той, которая типа с твердым покрытием Ну там не знаю, ну 60 иногда А так в основном 40-50 Так, один отрезок мы уже по грунтовке преодолели Но я вижу, что вон там где-то далеко Есть еще один отрезок И там уже даже фуры ездят ну, блин, я слышал, что так у нас бывает, но я не думал, что мне еще и самому придется по таким дорогам поездить. Это ж, ну, это абзац просто. Я обрадовался этой проселочной дороге. Она просто ведет куда-то в поле. Или надо выезжать вот где-то вот сюда. А я еще и с прицепом. Это будет очень весело. И тот мост который ремонтировали в прошлом году пожалуй за последние несколько месяцев это единственная приятная вещь которую мне удалось увидеть на наших дорогах та же трасса днепропетровск кривой рог только в обратном направлении к сожалению грунтовой дороги сбоку нету а жаль потому что ехать по трассе со скоростью 20 километров в час это знаете ли довольно печально она конечно такая не вся но значительная ее часть Жесть и еще я давно по этой дороге не ездил, она и раньше как бы мягко говоря была не бомба, а сейчас это это вообще просто нечто, абзац.